позвольте мне поставить. Извольте, 100 рублей. Идет. Ну, добрый путь. Вам надо счастье поправить. А с эмпелями плохо. Надо гнуть. Пусти. На все? Нет, жжется. Послушай, милый друг, нынче не гнется, ни до чего-то не добьется. Смотри во все глаза. Папа! Эй, князь, гнев только портит кровь. Играйте, не сердясь. На этот раз оставьте, хоть советуй. Я вижу, вы в пылу готовы все спустить. Что стоят ваши эполеты? Я с честью их достал, и вам их не купить. Скромнее бы надо быть. С таким несчастьем и ваши ляты. Смотрю, брат, на других. А ты, любезнейший жена, богат, стал вами, не позабыл товарищей своих. Да, я давно уж не был с вами. Делами занят все. Любовью, не делами. С женой по балам? Нет. Играешь? Нет, утихо. Но здесь есть новые. Кто это, Франтик? Шприх. Адам Петрович. Я вас познакомлю разом. Вот здесь приятель мой. Рекомендую вам, Арсений. Я вас знаю. Помнится, что нам встречаться не случалось. По рассказам. Не столько я о вас слыхал того сего, что познакомиться давным-давно желаю. Про вас я не слыхал, к несчастью, ничего. Но многое от вас, конечно, я узнаю. Да, вы разборчивы на новые знакомства. Иду. Пример ужасный, вероломство. Какая там беда? Хотел спросить у вас. Я ваш ответ предупрежу, пожалуй. Я здесь давно знаком. Часто здесь бывало, смотрел с волнением немым, как колесо вертелось счастье. Один был вознесен, другой раздавленным. Я не завидовал, но и не знал участия. Видал я много юношей, надежд и чувства полных. Счастливых невежд в науке жизни, пламенных душою, которых прежде цель была одна любовь. Они погибли быстро предо мною. И вот мне суждено увидеть это вновь.
Я проиграл. Вижу. Что ж, копиться. Давай чай. Два средства только есть. Дать клятву за игру вовеки не садиться. Или опять сейчас же сесть. Но чтобы здесь выигрывать решиться, вам надо кинуть все. Родных, друзей и честь. Вам надо испытать, ощупать беспристрастно свои способности и душу. По частям их разобрать. Привыкнуть ясно читать на лицах чуть знакомых вам все побуждения, мысли. Годы употребить на упражнение рук. Все презирать. Закон людей, закон природы. День думать, ночь играть. От мук не знать свободы, и чтобы никто не понял ваших мук. Не трепетать, когда близ вас искусством равный. Удачи каждый миг постыдный ждать конец. И не краснеть, когда вам скажут явно. Подлец. Не знаю, как мне быть. Что? Что хотите? Быть может, счастье? Счастья здесь нет. Я все ведь проиграл. Ах, дайте мне совет. Советов не даю. Ну, сяду. Погодите. Я сяду вместо вас. Вы молоды. Я был неопытен, когда ты моложе. Так вы заносчив, опрометчив тоже. Если б кто-нибудь меня остановил, то... Дайте мне на счастье руку смело, а остальное уж не ваше дело. Не откажите инвалиду. Хочу я испытать, что скажет мне судьба. И даст ли нынешним поклонникам в обиду она старинного раба. Не вытерпел, зажгло серетевое. Ну, не ударься в грязь лицом и докажи им, что такое возиться с прежним игроком. Извольте вам и книги в руки, вы хозяин, мы гости. Испытаем, еще что она подарит, загнем, берегись. Имей себе глаза. Не понутру мне эта тварь какая. И притузит он моего туза. Гроза. Задаст он им на месяц страху. Видно, что мастер. Был. Было теперь. Теперь женился и богат. Стал человек солидный. Глядит ягненочком, а право тот же зверь. Мне скажут, можно тучиться, натуру победить. Дурак, кто говорит. Пусть ангелом и притворится, да черт-то все в душе сидит. И ты, мой друг, хоть перед ним ребенок, а и тебе сидит чертенок.
господа, или не под силу, а? Арбенин ваш мастак. И что вы, господа? Да этак он загнет, пожалуй, тысяч нас. Обрежьте, посмотрим. Никогда мне это не забыть. Вы жизнь мою спасли. И деньги ваши тоже. За право трудно разрешить, которые из этих двух дороже. Большую жертву вы мне сделали. Ничуть. Я рад был случаю, чтобы кровь привести в волнение, тревогу и наполнить ум и грудь. Я сел играть, как вы пошли бы на сражение. Но проиграться вы могли. Я. Те дни блаженные прошли. Я вижу все насквозь. Все тонкости их знаю. И вот зачем я нынче не играю. Вы избегаете признательность мою. По чести вам сказать, ее я не терплю. Ни в чем и никому я не был в жизни обязан. Если я кому платил добром, то все не потому, что был к нему привязан, а просто видел пользу в том. Я вам не верю. Кто велит вам верить? Я к этому привык с давнишних пор. И если бы не лень, то стал бы лицемерить. Но кончим этот разговор. Рассеяться бы вам, и мне не худо. Ведь нынче праздник и верно маскарад у Энгельгарда. Да. Поедем? Я рад. В толпе я отдохну. Там женщины есть. Чудо! Thank you.
позволения. И толь я был в его лета, как погляжу, что князь не набрели еще на приключения. Как быть, а целый час хожу. А, вы желаете, чтоб счастье вас ловило? Затея новая, пустить бы надо в свет. Все маски глупые. Да маски глупые нет. Молчит таинственно. Заговорит так мило. Все так. Рассказывать легко. Однако же я все еще зеваю. Ну вот идет одна. Дай Господи. Я знаю тебя. И видно очень коротко. О чем ты размышлял, и это мне известно. А в этом случае ты счастливее меня. Но если не ошибся, я-то ротик у нее прелестный. Я нравлюсь и тебе, тем хуже. Для кого? Ну, из нас. Не вижу отчего. Ты предсказанием меня не испугаешь, и я хоть очень не хитер, но узнаю, кто ты. Так стало быть, ты знаешь, чем кончится наш разговор. Поговорим и разойдемся. Право. Налево ты, а я направо. Но ежели я здесь нарочно, с целью той, чтобы видеться и говорить с тобой. Но если я скажу, что через час ты будешь мне клясться, что вовек меня не позабудешь, что будешь рада дать мне жизнь свою в тот миг, когда я улечу, как призрак, без названия, чтобы слыхать из уст моих одно лишь слово. До свидания. Настка умная, а тратишь много слов. Знаешь ты меня, скажи, кто я такой? Безнравственный, безбожный, самолюбивый, злой, но слабый человек. В тебе одном весь отразился век, век нынешний, блестящий, но ничтожный. О, знаю я тебя. Мне это очень лестно. Ты сделал много зла. Невольно, может быть. Кто знает? Только мне известно, что женщине тебя не надо любить. Я не ищу. Искать ты не умеешь. Скорее устал искать. Но если при тобой она появится и скажет, вдруг ты мой, ужель бесчувственным остаться ты посмеешь? Ну кто ж она, конечно, идеал? Нет, женщина, а дальше что за дело? Покажи ее, пусть явится мне смело. Ты хочешь многого, обдумай, что сказал. Ни признаний, ни слез, ни просьб, ни пламенных речей, но клятву дай. Оставить все стороны разведать, кто она, и обо всем молчать. Клянусь землей, небесами и честью моей. Смотришь, теперь пойдем. Но помни, шуток нет между нами. Вы мне вещей наговорили таких, сударь, которых честь не позволяет перенесть. Вы знаете ли, кто я? Я знаю, кто вы были. Снимите маску, и сейчас вы поступаете бесчестно. К чему? Мое лицо вам так же неизвестно, как маска. Я сам вас вижу в первый раз. Не верю. Что-то слишком вы меня боитесь. Сердиться стыдно мне. Вы трус. Пойдите прочь. Прощайте же. Но береги. Несчастье будет с вами в эту ночь. Постой! Пропал? Кто ж он?
мне Бог заботу. Трусливый враг какой-нибудь, а им ведь у меня нет счету. Ха-ха-ха-ха! Прощай, приятель, добрый путь! Кого вы так безжалостно тащили, Евгений Александрович? Так, шутил, приятель. Конечно, пошутили вы не на шутку с ним. Он шел и вас бронил. Кому? Какой-то маске. Слух завидный у вас. Я слышу все, я обо всем молчу. И не в свои дела не суюсь. Это видно. Так стало быть, не знаете, ну как не стыдно об этом. А в чем это? Да нет, я так шучу. Скажите. Говорят, у вас жена красотка. Ну, что ж. А ездит к вам тот смуглый и в усах. Чтобы у тебя засохла глотка. Смеешься надо мной, так будешь сам в врагах. Бежал за мной. Что, если бы он сорвал маску? Нет, он не узнал меня. Да и какой судьбой подозревать, что женщина, которой свет девится завистью, в пылу самозабвения, к нему на шею кинется, моля дать ей два сладкие мгновения. Не требуя любви, но только сожаления, и дерзко скажет, я твоя. Он этой тайны вечно не узнает. Пускай, я не хочу. Но он желает на память у меня какой-нибудь предмет. Кольцо? Что делать? Риск ужасный. Вот счастье, боже мой! Потерянный браслет, эмалью золотой. Отдам ему прекрасно. Пусть ищет с ним меня. И других теперь я узнаю. О, ты не убежишь. Я вас не убегаю. Чего хотите вы? Вас видеть. Мысль смешная перед вами. О, это шутка злая. Но цель твоя шутить, а цель моя другая. И если мне небесные черты сейчас же не откроешь ты, то я сорву коварную личину я силою. Поймите же, мужчину, вы недовольны. Мало вам того, что я люблю. Вам хочется всего. Вам нужно честь мою на поругание, чтоб, встретившись со мной на бале, на гулянье, могли бы вы со смехом рассказать друзьям смешное приключение. И, разрешая их сомнения, примолвить, вот она и пальцем. Я вспомню голос твой. Пожалуй, вот уж чудо, что женщин говорят все голосом таким, вас пристыдят, лишь отрисуйтесь. Это было бы не хуже. Но счастье мое не полно. А как знать, вы, может быть, должны судьбу благословлять за то, что маску не хочу носить. Быть может, я стара, дурна. Какую мину вы сделали бы мне. Ты хочешь испугать, но зная прелести твоих лишь половину, как остальных не отгадать. Прощай навеки. Ну, еще мгновенье.
Ты ничего на память не оставишь. Нет у тебя к безумцу сожаления. Вы правы, жаль мне вас. Возьмите мой браслет. Я в дураках. Есть от чего рассудку лишиться. А? Кто этот злой пророк? Он должен знать меня. И вряд ли это шутка. Мне в пользу послужил ваш давешний урок. Душевно радуюсь. Но счастье налетело само собой. Но счастье вечно так. Лишь только я схватил и думал, кончил дело, как вдруг... Теперь себя могу уверить смело, что если все не сон, то я большой дурак. Не знаю ничего и потому не спорю. Да вы все шутите. Помочь нельзя ли горю? Я все вам расскажу. Как я был удивлен. Плутовка вырвалась, и вот, как будто сон. Конец прижалобный. А начали не худо. Ну, покажите-ка. Браслет довольно мил. Где-то я встречал такое же. Погодите. Да нет, не может быть. Забыл? Что, барыня, приехала домой? Нет. А когда же будет? Обещал в 12 часу. Теперь уж час второй. Не ночевать же там она осталась. Не знаю. Будто бы. Иди, свечу поставь на стол. Как будет нужно, я вскричу. Я едва ли не осужден нести печаль за все грехи минувших дней. Бывало так, меня чужие жены ждали. Теперь я жду жены своей. Целый час. Серьезно? Ах, как ты мил. Я думаешь, глупец. Он ждет себе, а я... Ах, мой творец, да ты опять не в духе. Смотришь грозно. И на тебя ничем не угодишь. Скучаешь ты со мной розно, а встретимся, ворчишь. Скажи мне просто, Нина, кинь свет. Я буду жить с тобой и для тебя.
Зачем другой мужчина, какой-нибудь бездушный, пустой, бульварный франт, затянутый в корсете, с утра до вечера тебе встречает в свете? А я лишь час какой-нибудь на дню могу сказать тебе два слова. Скажи мне это. Я готова. В деревне молодость свою схороню. Оставлю балы, пышность, моду и эту скучную свободу. Скажи лишь просто мне, как другу. Ну, куда меня воображение учат? Положим, ты меня и любишь, но так мало, что даже не ревнуешь никому. Как быть, я жить привык беспечно, и ревновать смешно. Конечно. Ты сердишься? Нет, я благодарю. Ты опечалила. Я только говорю, что ты меня не любишь. Нина. Что вы? Послушай, нас одной судьбы оковы связали навсегда. Ошибкой, может быть, не мне и не тебе судить. Ты молода летами и душой. В огромной книге жизни ты прочла один заглавный лист. И пред тобою открыто море счастья и зла. Иди любой дорогой. Надейся и мечтай, вдали надежды много, а в прошлом жизнь твоя бела. Ни сердца своего, ни моего не зная, ты отдалася мне и любишь, верю я. Но без отчета, чувствами играя и резвясь, как дитя. Но я люблю иначе. Я все видел, все перечувствовал, все понял. Все узнал. Любил я часто, чаще ненавидел. И более всего страдал. Сначала все хотел, потом все презирал я. То сам себя не понимал я, то мир меня не понимал. На жизни я своей узнал печать проклятия. И холодно закрыл объятия для чувств и счастья земли. Так годы многие прошли. На днях отравленных волнением порочной юности моей, с каким глубоким отвращением я мыслю на груди твоей. Так прежде я тебе цены не знал, несчастный. Но скоро черствая кора с души слетела. Мир прекрасный моим глазам открылся, не напрасно. И я воскрес для жизни и добра. Но иногда какой-то дух враждебный меня уносит в бурю прежних дней. Стирает с памяти моей твой светлый взор. Голос твой волшебный. В борьбе с собой, под грузом тяжких дум, я молчалив, суров, угрюм. Боюсь осквернить тебя прикосновением, боюсь, чтобы тебя не испугал ни стон, ни звук, исторгнутый мучением. Тогда ты говоришь, меня не любит он. Ты странный человек. Когда красноречиво ты про любовь свою рассказываешь мне, и голова твоя в огне, и мысль твоя в глазах сияет живо, тогда всему я верю без труда. Но часто... Часто? Нет, но иногда. Я сердцем слишком стар, ты слишком молода. Но чувствовать могли бы мы ровно. И помнится, в твои года всему я верил, безусловно. Опять ты недоволен, боже мой. О нет, я счастлив, счастлив.
Я жестокий, безумный клеветник, далеко, далеко от толпы завистливой и злой. Я счастлив, я с тобой. Ты побледнел, дрожишь, о боже. Я? Ничего. Где твой другой браслет? Потерян. Потерян. Что же, беды великой в этом нет. Он 25 рублей, конечно, не дороже. Потерян. Отчего я этим так смущен? Какое странное мне шепчет подозрение. Ужель то было только сон? А это пробуждение. Тебя понять я право не могу. Браслет потерян? Нет, я лгу. Но сходство, сходство. Верно, уронила в карете я его. Велите обыскать. Конечно, б я его не смела взять, когда вообразили. Карету обыщи ты вдоль и поперек. Потерян там браслет. Избави Бог тебе вернуться без него. О чести, о счастье моем тут речь идет. А если он и там браслета не найдет? Так стало быть, в другом он месте. В другом? И где, ты знаешь? Первый раз так скупо и так сурово. И чтоб скорее успокоить вас, я завтра закажу такой же точно новый. Ну что? Скорее отвечай! Я перешаю всю карету! И не нашел там? Нету! Я это знал. Ступай! Конечно, в маскераде он потерян. В маскераде? Так вы были там. Иди! Что стоило бы вам сказать об этом прежде? Я уверен, что мне тогда иметь позволили бы честь вас проводить туда и вас домой отвезть. Я бы вам не помешал ни строгим наблюдением, ни пошлой нежностью своей. С кем были вы? Спросите у людей. Они вам скажут все, и даже с прибавлением. Они по пунктам объяснят, кто был там, с кем я говорила, кому браслет на память подарил. И вы узнаете все лучше просто красочами, если съездили вы сами в маскерад. Смешно, смешно, ей Богу, не стыдно, не грех из пустяков поднять тревогу. Дай Бог, чтобы это был не твой последний смех. О, если ваши продолжатся бредни, то это верно не последний. Кто знает, может быть. Послушай, Ниля. Я смешон, конечно, тем, что люблю тебя так сильно, бесконечно, как только может человек любить. И что за диво?
У других на свете надежд и целей миллион. У одного богатства есть в предмете, другой в науке погружен. Тот добивается чинов, крестов или славы, тот любит общество, забавы. Тот странствует, тому игра волнует кровь. Я странствовал, играл, был ветрен и трудился, постиг друзей коварную любовь. Чинов я не хотел, а славы не добился. Богат и без гроша был скуку и томим. Везде я видел зло, и гордый перед ним нигде не преклонился. Все, что осталось мне от жизни, это ты, создание слабое, но ангел красоты, твоя любовь, улыбка, взор, дыхание. Я человек, пока они мои, без них нет у меня ни счастья, ни души, ни чувства, ни существования. Но если я обманут, если я обманут, если на груди моей змея так много дней была согрета, если точно я правду отгадал и лаской усыплен, с другим осмеян я заочно, послушай, Нина, я рожден с душой кипучей, как лава, покуда не растопится, тверда она, как камень, но плоха забава с ее потоком встретится, тогда не ожидай прощения. Закона я на месть свою не позову, но сам, без слез и сожаления, две наших жизни разорву. Не подходи. Ох, как ты страшен. Я страшен. Нет, ты шутишь. Я смешон. Да смейтесь. Смейтесь же. Зачем, достигнув цели, бледнеть и трепетать? Скорее! Где же он, любовник пламенный, игрушка маскирада? Пускай потешится, придет! Вы дали мне вкусить почти все муки ада, и этой лишь не достает. Так вот какое подозрение. Этому всему виной один браслет. Поверьте, ваше поведение не я одна. Но смеет весь свет. О, замолчи, прошу тебя, довольно. Но слушай, я невинна. Пусть меня накажет Бог, послушай. Наизусть я знаю все, что скажешь ты. Мне больно твои упреки, слушай. Я люблю тебя, Евгений. Ну, почести признание впору. Выслушай, молю. О, Боже, ну чего ж ты хочешь? Мести. Кому ж ты хочешь? Он час придет, и право мне вы надивитесь. Что ж медлишь ты? Геройство к вам не идет. Кому ж? Вы за кого боитесь? Уже ли много ждет меня таких минут? О, перестань! Ты ревностью своей меня убьешь. Я не умею просить, и ты не умолим. Но я и постепенно... Лишний труд. Однако есть Бог. Он не просит. Шалею. Мне пришла идея. Тебе заедет, молодой. Кстати, не дышал вал, куда она вытужу. Да что ты прежнего бледнее сегодня, несмотря на ветер и мороз. И красные глаза. Конечно, не от слез. Я дурно ночь спала. И нынче нездоров. Твой доктор нехорош. Возьми другого. Ах, князь. Я был вчера у вас с известием, что наш пикник расстроен. Прошу садиться. Я спорил лишь сейчас, что огорчитесь вы, а вид ваш так спокоен. Мне право, жаль. А я так очень рад.
Пикников 20 я отдам за маскирад. Вчера были в маскираде? Был. А в каком наряде? Там было много. Да, и там под маской я узнал иных из наших дам. Конечно, вы охотница рядиться. Я объявить вам, князь, должна, что эта клевета немало не смешна. Как женщине порядочно решится отправиться туда, где всякий сброд, где всякий ветреник обидит и смеет, рискнуть быть узнанной, вам надо бы настыдиться, отречься от подобных слов. Отречься не могу, стыдиться же готов. Я в магазине нынче видел вас. В каком же? В английском. Давно ли? Сейчас. Мне удивительно, что вас я не узнала. Вы были заняты. Браслет, я прибирала вот к этому. Примиленький браслет. А где другой? Потерян. В самом деле. Что ж странно. И не секрет, когда? Третьего дня вчера, на той неделе. Зачем вам знать, когда? Я мысль свою имел. Довольно странную, быть может. Смущается она. Вопрос ее тревожит. Ах, эти скромницы. Я предложить хотел свои услуги вам. Он может отыскаться. Пожалуйста, ну где? А где потеряно? Не помню. Как-нибудь на баре? Может статься. Или кому-нибудь на память подарен? Откуда вы видите такое заключение? И подарю его кому ж, не мужу. Будто в свете только муж. Приятельница у вас толпа, в том нет сомнений. Ну пусть потеряно. А тот, который вам его найдет, получит ли от вас какое награждение? Смотря. Но если он вас любит, если вас потерянный свой сон он отыскал, и за улыбку вашу слово не пожалеет ничего земного, но если сами вы когда-нибудь ему решились намекнуть о будущем блаженстве, если сами, неузнанный под маскою, его ласкали вы любви словами, о, ну поймите. Из этого всего я то лишь поняла, что слишком вы забылись. И нынче в первый и последний раз не говорит со мной, прошу покорно вас. О, Боже, я мечтал, уже вы рассердились. Ты отвертелась. Добро. Но будет час, и я своей достигну цели. Адьё, машер, до завтра, мне пора. Да погоди, Маунау, с тобой мы не успели сказать двух слов. Я завтра жду тебя с утра. Мне день покажется длиннее недели. Я отомщу тебе. Вот скромница нашлась. Пожалуй, я дурак. Пожалуй, отречется. Но я узнал браслет. Задумались ли, князь? Да. Много раз думать мне придется. Как раз ваш разговор был оживлен. О чем был спор? Я утверждал, что видел в маскираде... Кого? Ее. Как? Нину? Да. Я доказал ей. Без стыда, я вижу вы. Глаза людей злословить рады. Из странности решаюсь иногда. Так пощадите ты заочно. К тому же доказательств нет. Нет. Только мне вчера был дан браслет, и у нее такой же точно. Вот доказательство, логический ответ. Такие же есть в каждом магазине. Я нынче все изъездил их. И тут уверился, что только два таких. Я завтра ж дам совет полезной Нине, не доверяться болтунам. А мне совет какой? А вам? Смелее продолжать с успехом начатое.
и дорожить побольше честью дам. За два совета вам я благодарен вдвое. Как честью женщины так ветрено шутить? Откройся я ему, со мной бы было тоже. Так, прощайте, князь. Не мне вас выводить из заблуждения, он нет, избави Боже. Одно лишь странно мне, как я найти могла ее браслет? Так, Нина там была. И вот разгадка всей шарады. Не знаю от чего, но я его люблю. Ведь может так от скуки, от досады, от ревности томлюсь и горю. И нет у меня ни в чем отрады. Мне будто слышится и смех толпы пустой, и шепот злобный, к сожалению, нет. Я себя спасу. Хотя бы насчет другой от этого стыда. Хотя бы ценой мучений пришлось и выкупить проступок новый мой. Какая цепь ужасных предприятий. Ах, Штрих, ты вечно кстати. Скажи, что нового? Графа одного наслушался, сейчас лишь вышел. Истории в свете тьма. А ничего про князя Звездича с Арбелиной не слышу. Да так в самом деле ты причуды все свои оставил, которыми гордится свет. И прежний путь стопы свои направил. Мысли превосходные. Ты должен быть поэт и сверх того по всем приметам гений. Теснит тебя домашний круг. Дай руку, милый друг, ты наш. Я ваш, былого нет и тени. Приятно видеть день за день, как люди умные на вещи смотрят ныне. Речи для них ужаснее цепей. И правда, что со мной ты будешь в половине. А князя надо пощипать слегка. Да, забавно будет стычка. Посмотрим. Транспорт. О. Это он. Рука твоя дрожит? Ничего. Отмычка. Ах, князь, я очень рад. Прошу к обещанно. Снимите саблю и садитесь. У нас ужасный бой. Ой, я смотреть готов. А все играть с тех пор еще боитесь? Нет, с вами, правда, не боюсь. Я нынче был у вас. Записку я прочел и, видите, послушан. На пороге мне кто-то встретился в смущении и тревоге. И вы узнали? Кажется, узнал. Князь, обольститель вы опасный. Все понял я, все отгадал. Он ничего не понял, это ясно. Я б не хотел, чтобы жена моя вам приглянулась. Почему же? Так. Добродетелью, которой ищут у мужа любовники, не обладаю я. Он не смущается ничем. О, я разрушу твой сладкий мир, глупец, и яду подолью. Если бы ты мог на карту бросить душу, то я против твоей поставил бы свою. Я ставлю 50 рублей. Я тоже. Я расскажу вам анекдот, который слышал я, как был моложе. Он нынче у меня из головы не идет. Вот видите,
Один какой-то парень, женатый человек, твоя взяла, Казарин. Женатый человек, на верность положась своей жене, дремал в забвенье сладком. Внимательны вы что-то слишком, князь, и проиграете с порядком. Муж добрый был любим, шел мирно день за днем, и в довершение благ беспечному супругу был дан приятель. Важную услугу ему он оказал когда-то. И при том нашел, казалось, честь и совесть в нем. И что ж, мне неизвестно, какой судьбой, но муж узнал, что благодарный друг, должник уж слишком честный, жене его свои услуги предлагал. Что ж сделал муж? Нет, вы игру забыли, вы гнете не глядя. А любопытно вам узнать, что сделал муж. Придрался к пустякам и дал пощечину. Вы как бы поступили, князь? Я бы сделал тоже. Ну, а там стрелялись? Нет. Рубились? Нет, нет. Ну, так помирились? О, нет. Так что же сделал он? Остался отомщен и обольстителя с пощечиной оставил. Это вовсе против правил? В каком указе есть закон или правило на ненависть и месть? Взяла, взяла. Постойте. Карту эту вы подменили. Я? Послушайте. Конец игре. Приличий тут уж нету. Вы шулер и подлец. Я? Я? Подлец, и я вас здесь отмечу, чтоб каждый почитал обидой с вами встречу. Теперь мы квиты. Что с тобой? Он помешался в самом лучшем месте. Подкричился, уж спустил бы 1200. Сейчас за мной, за мной. Кровь, ваша кровь лишь смоет оскорбление. Стреляться с вами мне? Вы в заблуждении. Вы трус! Пускай. Но подступать вам не советую. Не даже здесь остаться! Я трус. Да вам не испугать и труса. О, я вас заставлю драться! Я расскажу везде поступок ваш каков, что вы не я, подлец! На это я готов. Я расскажу, что с вашей женою... О, берегитесь, вспомните браслет. За это вы наказаны уж мною. О, бешенство! Да где я? Целый свет против меня! Я вас убью! И в этом вы властны. Даже я вас подарю советом скорее меня убить. Не то, пожалуй, в вас остынет храбрость через час. Где ты, честь
моя, отдайте это слово, отдайте мне его, я у ваших ног. А в вас нет ничего святого. Вы человек или демон? Я игрок. Теперь мы с ней от всех удалены. Не будет случая другого. Я должен вам сказать два слова. И выслушать вы их должны. Должна? Для вашего же счастья. Какое странное участие. Да, странно. Потому что вы виной моей погибели. Но мне вас жаль. Я вижу, что поражен я той же рукой, которая убьет вас. Не унижу себя ничтожной местью никогда. Вот слушайте и будьте осторожны. Ваш муж злодей, бездушный и безбожный. Я предчувствую, что вам грозит беда. Прощайте же навек. Злодей не обнаружен, и наказать его теперь я не могу. Но день придет, я подожду. Возьмите ваш браслет, он больше мне не нужен. Князь, вы сошли с ума. На вас теперь сердиться было бы стыдно. Прощайте навсегда. Прошу в последний раз. Куда ж вы едете? Далеко очень видно. Конечно, не в Луну. Нет, ближе. На Кавказ. Почти все съехались, и здесь нам будет тесно. Прошу вас в зал, господа, мадам. Пожалуйста. Thank you.
я, а это всем известно. Намеки колки со всех сторон преследуют меня. Я жалок им, смешон. И где плоды моих усилий? И где та власть, с которой порой казнил толпу я словом, остротой? Две женщины ее убили. Одна из них. О, я ее люблю, люблю, и так неистово обманут. Нет, людям я ее не уступлю, и нас судить они не станут. Я сам свершу свой страшный суд, я казнь ей отыщу. Моя ж пусть будет тут. Не худо бы немного отдохнуть. Так жарко здесь, что я расставила. А Нина Павловна споет нам что-нибудь? Романсов новых права я не знаю. А старые наскучили самой. А в самом деле, спой же, Нина, спой. Ты так мила, что верно не заставишь тебя просить напрасно свой час. Но слушаться вниманием мой приказ. Хоть этим наказанием вас авось исправим. Мне не здоровье.
так жарко, отдохнуть я сяду в стороне. Мой ангел, принеси мороженое. Конечно, ждет меня беда. Предчувствием я верю иногда. Возьми от скуки вот лекарств. Да, это прохладит. О, как не прохладить? Здесь нынче скучно. Как же быть, чтобы не скучать с людьми, то надо приучить себя смотреть на глупость и коварство. Вот все, на чем вертится свет. Ты прав, ужасно. Да, ужасно. Душ непорочных нет. Нет. Я думал, что нашел одну, то напрасно. Что говоришь ты? Что в свете лишь одну такую отыскал я, тебя. Ты бледен. Много танцевал. Помилуй, мол, нами, ты с места не вставал. Так верно, потому что мало танцевал я. Возьми, поставь на стол. Все. Все. Ни капли не оставить мне жестоко. Шаг сделан роковой, назад идти далеко. Но пусть никто не гибнет за нее. Ничего. Я болен. Поедем поскорее домой. Поедем. Ты мною недоволен? Нет, нынче я доволен был тобой. Сударыня, вы что-то бледны стали? Я не здоров. Вы устали. Мой муж меня пугает. Отчего не знаю, он молчит. И странен взгляд его. Мне что-то дурно. Верно, от корсета. Скажи, к лицу была сегодня я одета. Ты права, я бледна, как смерть бледна. Но в Петербурге кто не бледен, правда? Одна лишь старая княжна, и то румян. Свет лукав. Брось где-нибудь. Дай мне шаль. Как новый вальс хорош. В каком-то упоении кружилась я быстрее. И чудное стремление меня, и мысль мою куда-то мчала вдаль. И сердце сжалось. Не то чтобы печаль, не то чтобы радость.
любит. Саш, дай мне книжку. Как этот князь мне надоел опять. А все же жаль безумного мальчишку. Что говорил он тут? Злодей, ему казать. Кавказ, беда. Вот бред. Прикажете убрать? Оставь. Прикажете идти? Ступай. Иди же. Она тебе уж больше не нужна. Ты здесь. Здесь. Я, кажется, больна. И голова в огне. Пойди сюда, поближе. Дай руку. Чувствуешь, как вся горит она? Зачем я там мороженое ел? Я верно простудилась, и тогда не правда ли? Мороженое? Да. Мой милый, я с тобой поговорить хотела. Ты изменился с некоторых пор. Но прежних ласк я от тебя не вижу. Отрывист голос твой, и холоден твой взор, и все за маскарад. Ого, я их ненавижу. Я поклялась в них не ездить никогда. Не мудрено, теперь без них уж можно. Что значит поступить хоть раз неосторожно? Неосторожно? О. И в этом вся беда. Обдумать все заранее нужно было. О, если бы я нрав заранее знала твой, то, верно, б не была твоей женой. Терзать тебя, страдать самой, как это весело мне. И то, к чему тебе моя любовь? Какая тут любовь? На что мне жизнь такая? Ты прав. Что такое жизнь? Жизнь — вещь пустая. Я жить хочу. К чему? Евгений, я мучусь. Я больна. А мало ли мучений, которые страшней, ужасней твоих? Пошли за доктором. Жизнь — вечность. Смерть — лишь миг. Но я жить хочу. И сколько утешений там мучеников ждет. Но я молю, пошли за доктором, скорее. Не пошлю. Конечно, шутишь ты, но так шутить безбожно. Я умереть могу, пошли скорее. Что ж. Разве умереть вам невозможно без доктора? Но ты злодей. Евгений, я жена твоя. Да, знаю, знаю. О, сжалься. Пламенно звезда в груди моей. Я умираю. Так скоро? Нет, еще осталось полчаса. О, ты меня не любишь! А за что же тебя любить? За то, что целый ад мне в грудь ты бросила? О нет, я рад твоим страданиям! Боже, боже, и ты требуешь любви. А мало я тебя любил, скажи. А этой нежности ты знала ли цену? А много ли хотел я от любви твоей? Улыбку нежную, приветный взгляд очей. И что ж нашел? Коварство и измену. Ой, если бы вину свою сама я знала, то... Молчи! Или я сойду с ума! Когда же эти мухи перестанут? Браслетку князь нашел. Потом каким-нибудь клеветником ты был обман. Творец небесный, пощади! Не слышит он, но ты все слышишь, ты все знаешь. И ты меня, прикинь, не оправдаешь.
Остановись, хоть перед ним не лги. Нет, я не лгу. Я не нарушу его святыню ложную мольбой. Ему я предаю страдальческую душу. Он твой судья, защитник будет мой. Теперь молиться времени, Нина. Ты умереть должна через несколько минут. И тайной для людей останется кончина твоя. И нас рассудит только Бог и суд. Как? Умереть? Теперь? Сейчас? Нет, быть не может. Я знал заранее, что это вас тревожит. Смерть. Смерть. Он прав. В груди огонь. Весь ад. Да. Я тебе напали, подал яд. Не верю. Невозможно. Ты надо мной смеешься. Ты не изверг, нет. В душе твоей есть капля доброты. С холодностью такой меня ты не погубишь все эти дни. Не отворачивайся так, Евгений. Не продолжай моих мучений. Спаси меня. Прости мой страх. Взгляни сюда. О, смерть в твоих глазах. Да, ты умрешь, и я останусь тут один, один. Года пройдут, умру, и буду все один. Ужасно, но ты не бойся. Мир прекрасный тебе откроется, и ангелы возьмут тебя в небесный свой приют. Да, я тебя люблю, я все забвенью, что было, предал. Есть граница мщений, и вот она, смотри, убийца твой, здесь как дитя рыдает над тобой. Сюда! Да, на помощь! Умираю! Яд! Яд! Не слышишь? Понимаю! Ты осторожен! Никого не идут! Однажды есть! Небесный суд, и я тебя, убийца, проклинаю. Что пользы проклинать? Я проклят Богом. Бедное создание. Ей не по силам наказанье. Бледна, но все черты спокойны. Не видать в них ни раскаянья, ни угрызений. Ужели? Прощай, Евгений. Я умираю, но не вижу. Нет, нет, не говори, тебе уж не поможет ни ложь, ни хитрость. Говори скорее, я был обманут. Так шутить не может сам ад любовью моей. Молчишь, а, месть тебя достойна, но это не поможет. Ты умрешь, и будет для людей все тайно. Будь спокойна. Теперь мне все равно. Я все ж невинна перед Богом.
Есть над ним Господне проклятие. Дурной был муж, дурной был сын. Напомни мне заехать в магазин, купить материи на траурное платье. Хоть нынче нет доходов никаких, а взоряюсь на родных. Вот он. Какая же причина тому, что умерла кузина? А та сюда от меня, что глуп ваш модный свет. Уж доживете вы до века. При вас она скончалась. Не успели меня найти. Я говорил всегда, с мороженым и балами беда. Покров богат. Парчу вы рассмотрели? У брата моего, прошедшей весной, на глобе был точь в точь там. Вам надо отдохнуть. Сердце сжалось. Вы слишком предались печали эту ночь. Усните. Постараюсь. Уж помочь ничем нельзя, но вам осталось беречь себя. Ого. Я невредим. Меня преследует. Безмолвно смотрел я целый час на труп ее немой, и сердце было полно, полно невыразимою тоской. В чертах спокойствия и детская беспечность, улыбка вечная тихонько расцвела, когда пред ней открылась вечность, и там свою судьбу душа ее прочла. Ужель я ошибался? Невозможно мне ошибиться. Кто докажет мне ее невинность? Ложно, ложно. Где доказательства? Есть у меня они. Я не поверил ей. Кому же стану верить? Да, я был страстен. Муж, но был судья холодный. Кто разуверить меня смелится? Смелюсь я. Кто же вы? Немудрено, Евгений. Ты не узнал меня, а были мы друзья. Но кто вы? Я твой добрый гений. Да, непримеченный, везде я был с тобой. Всегда с другим лицом, всегда в другом наряде. Знал все твои дела и мысль твою порой. Остерегал тебя недавно в маскараде. Пророков не люблю. И выйти вас прошу немедленно. Я говорю серьезно! Все так. Но несмотря на голос грозный и на решительный приказ, я не уйду. 7 лет тому назад ты узнавал меня, Арбей. Я был молод, неопытен, пылок и богат, но ты в твоей груди уж крылся этот холод. То адское презрение ко всему, которым ты гордился всюду, не знаю, приписать его к уму или к обстоятельствам. Я разбирать не буду твоей души. Ее поймет лишь Бог, который сотворить один такую мог. Дебют хорош. Конец не будет хуже. Раз ты меня уговорил, увлек, себе. Мой кошелек был полон, и к тому же я верил в счастье, сел играть с тобой и проиграл. Отец мой был скупой и строгий человек, и чтоб не подвергаться упрекам, я решился отыграться. Но ты хоть молод, ты меня держал в когтях, я все снова проиграл.
Я предался отчаянию. Тут были, ты помнишь, может быть, и слезы, и мольбы. В тебе же породили они лишь смех. О, лучше бы тогда пронзить меня кинжалом. Но в то время ты не смотрел еще пророчески вперед. И только нынче злое семя произвело достойный плод. А, ты дрожишь, ты понимаешь и цель мою, и то, что я сказал. Ну, повтори еще, что ты меня не знаешь. Прочь. Я узнал тебя. Узнал. Прочь. Разве это все? Ты надо мной смеялся, и я повеселиться рад. Недавно до меня случайно слух домчался, что счастлив. Женился и богат, и горько стало мне, и сердце зароптало, и долго думал я, за что ж он счастлив, и шептало мне чувство внятное, иди, иди, встревожь. И стал я следовать, мешаясь с толпой везде, всегда, повсюду за тобой, все узнавал, и, наконец, пришел трудам моим. Послушай, я узнал, и открою тебе я истину одну. Послушай, ты убил свою жену. Убил. Я князь. О, что такое? Я все сказал. Он скажет остальное. А, договор. Прекрасно. Я у вас в руках. Вам помешать кто смеет? Никто. Вы здесь цари. Я смирен, я сейчас у ваших ног. Душа моя робеет от взглядов ваших. Я глупец, дитя, и против ваших слов ответа не имею. Я мигом побежден, обманут я, шутя, и под топор нагну спокойно шею. Вы не разочли, что есть еще во мне присутствие и ума, и опытность, и сила. Вы думали, что все взяла ее могила, что я не заплачу вам всем по старине? Так вот, как я унижен в вашем мнении коварным лепетом молвы. Да, сцена хорошо придумана, но вы не отгадали заключение. А этот мальчик, как и он со мной бороться думал. Мало было одной пощечиной, нет, хочется другой. Вы все получите, мой милый. Вам жизнь наскучила. Не странно, жизнь глупца, жизнь площадного волокиты. Утешьте же теперь, вы будете убиты. Умрете с именем и смертью подлеца. Видим, но скорей. Идем. Идем! Теперь я счастлив. Да, а главное забыли. Постойте. Вы должны узнать, что обвинили меня напрасно, что ни в чем не виновата ваша жертва. Оскорбили меня вы вовремя. Я только обо всем хотел сказать вам. Но пойдем. Что? Что? Твоя жена невинна. Слишком строго ты обошелся. Да! У вас в дебате шуток много! Нет, нет. Я не шучу. Клянусь творцом. Браслет случайной судьбой попался баронессе. И потом был отдан мне ее рукою. И баронесса этим вот письмом
вам открывается во всем. Читайте же скорей. Мне дороги мгновенья. Что ж ты замок, несчастный? Рви волосы, терзайся и кричи. Ужасно, о, ужасно. Я задушу вас, палачи! Раскаяние вам не поможет. Ждут пистолеты. Спор наш не решен. Или он рассудок потерял? Быть может. Мешали мне. Мы целим розно. Я отомстил. Для вас, я думаю.